У Чикаго Мьюзик Холл була справді спекотною. З самого ранку там змагалися танцюристи у різних номінаціях. Участь у фестивалі приймали колективи та студії танцю не тільки з Донецька, але й гості зі всієї України. Організатори потурбувалися про те, щоб не мучити дітей довгим очікуванням результатів і нагороджували переможців одразу після виступу. Тієї чи іншої номінації. А змагалися діти у разных напрямках современных танцев, таких как хип-хоп, джаз-фанк, хаос, контемп, схидни, эстрадни и так Ребята могут подчерпнуть какое-то вдохновение из других вот именно направлений. Соответственно, это и развивает, и дополняет, в танцы. И опять же, возможно, кто-то захочет еще что-то попробовать, и найдет себя больше в других все-таки стилях. Мета і завдання фестивалю розвиток та популяризація танцювального руху і культури в Україні, спілкування та обмін досвідом молоді різних танцювальних колективів, розкриття творчого потенціалу дітей та молоді, підвищення професійного рівня танцювальних колективів та окремих виконавців, виявлення та підтримка талантів, всебічний розвиток підростаючого покоління. Естетичне виховання молоді, сприяння комунікації та обміну досвідом. Пропаганда активного і здорового способу життя. Погодьтеся, що все це дуже важливо, і хотілося б, щоб було ще більше таких творчих заходів, як Dance Cup 2013. От, ребята, на самом деле, огромные молодці, тому що вони ведуть спортивний, здоровий образ життя, що дуже правильно, вони на верном путі, і ми намагаємося їх в цьому всячески підтримувати. Бажаємо довгих років процвітання фестивалю, а учасникам побільше високих нагород. Просто зараз, дорогі глядачі, поспішаю познайомити вас із відомим композитором, співаком та просто талановитою людиною Ігорем Корніловим, що приїздив до Донецька і ми встигли поспілкуватися з ним. Ігор Корнілов народився в Одесі. Дитинство і юність музиканта пройшли в Таджикистані. Саме там він вперше взяв у руки гітару і одразу ж став зіркою місцевого дитячого будинку творчості. У 1985 році Ігор без особливих труднощів вступає до Московського інженерно-будівельного інституту. І так би все і продовжувалося, життя б йшло своєю чередою, але любов Ігоря до музики з часом тільки зростала. Будучи студентом, він активно выступает в студентських творчих колективах, продовжує писати вірші і музику. Первая встреча ваша произошла с Игорем? Ну, первая встреча у нас, как это ни странно, произошла сегодня. До этого мы общались в интернете. И я этого не скрываю. Меня интересуют вот те артисты, которые имеют какое-то отношение к Украине, но живут за ее пределами. У Игоря мама украинка. Мама сегодня будет на встрече с Игорем. Я думаю, маме тоже очень приятно будет видеть и слышать замечательное выступление своего сына. Клуб существует у нас уже 8 лет. В этом году мы будем отмечать девятилетие клуба. И я очень благодарна тем людям, которые поддерживают меня, которые посещают постоянно встречи, и для которых такие вот люди, как Игорь Корнилов, их творчество являются источником энергии. Вы помните свое первое произведение? Что это было? Это была мелодия, композиция? Или же вначале появились стихи, а потом родилась песня? Um... Вспоминаю, что это было 12 лет. Как раз научился играть на гитаре, ну, так скажем, научился первые аккорды, первые э, песни. И э, пришла мелодия, причем такая очень простенькая, очень запоминающая и простые слова. Хай, э, хотелось что-то выразить э, словами песни о любви. То есть я ее помню. Образно говоря, в голове, но сейчас точно не смогу спеть, я помню какой-то нежный вечер. Падали на плечи. Это есть, да. да. Это такая песня. А кого вы считаете своим учителем, если таковой есть? А, ну, в первую очередь, учитель это жизнь. Всегда говорят о родителей. Конечно, учитель по жизни это мама и, конечно же, папа. А если брать профессиональную точку зрения, как и у всех, в детстве были кумиры. Если мы говорим о кумирах эстрадных, это, конечно, как и каждый мальчишка в то время, в 90-е годы, конец 80-х, когда учился играть. Это, конечно, был Владимир Кузьмин, Александр Барыкин, группа «Воскресенье», «Машина времени». То есть, в принципе, это все мальчишки через это проходились. И первые песни, соответственно, были из репертуара этих исполнителей, этих групп. А в настоящий момент все-таки кумиром как ни крути, и на протяжении многих лет является Алла Борисовна Пугачева. То есть действительно как глыба. Ну и как, конечно, как у нас, как у всех, есть западные кумиры, всегда нравился Джо Кокер. Была мелодичная, пусть это рок-музыка, пусть поп-музыка. Мне все в первую очередь нравилась мелодия, и кумиров, по большому счету, много. Но если вот вернуться к настоящему нашему российскому кумиру, постсоветского пространства. СССР. Я все равно не, не разделяю наши ни народы, ни страны. Все равно мы выросли в одной стране. Это все равно Алла Борисовна Пугачева. И мне, как мальчишки, когда, помню, кругозоры покупал, пластинки родители слушали, я никогда не представлял, что этот человек когда-нибудь споет мои песни. Соответственно, есть определенный опыт, накопленный с годами, и нравится постановка вопроса отношений жизни, отношений к творчеству и чисто профессиональные какие-то вещи, которые действительно за что благодарен. Вы работаете со звездами первой величины, это не только Алла Борисовна, о которой Вы уже упомянули. Скажите, пожалуйста, с кем интереснее работать? Um, знаете, э, очень э, часто слышу в последнее время именитых авторов интервью. К сожалению, сейчас такое время, когда э, развалились глобальные союзы, как берем Резника, да, э, раньше Паулс, э, раньше артисты как-то находили общий язык и в, вместе с композиторами, с авторами э, текстов создавали произведение. Сейчас немножко это разозленная ситуация, не такая простая, но тем не менее, когда удается поработать напрямую, это группа-комбинация Татьяна Иванова была известная, ну, остается Алена Высоцкая, она же под псевдонимом «Душа» была, когда песни непосредственно создавались для исполнителя, с Вадимом Казаченко также работали. С Аллой Борисовной, да, если, так, так же у Кристины Арбака эта песня создавалась, я приглашался в студию, но, как правило, если брать вот Аллу Борисовну, человек знает что сделать с песней. И ты всегда ждешь как-то неожиданные результата, как и последние работы, которые она представила в рождественских встречах. Хотя это уже второе сотрудничество. 12 лет ровно назад была песня «Не сгорю, не растаю», которая, кстати, и попала в прощальный тур Аллы И Вот спустя время, я узнал, что с моего же альбома она выбрала две песни, причем они не просто песни о любви, не легкие, а затрагивающие сегодняшнее, сегодняшнее состояние человека и по политику, можно сказать, где живет любовь, где живет добро. то, что как это получилось, то, что видели телезрители, да, то, что я видел, какая сценография, какая постановка и насколько это было сделано. И неожиданно для публики, до сих пор люди не помнили, не помнили этих песен, честно говоря, восполнял Борис Пугачевой, потому что они, это патриотика и донести добро и любовь людям после тех песен, которые исполнились также с Максимом Галкиным, более простые. Но то, что получилось, я очень доволен и благодарен, если я, как, и благодарен Господу Богу, и вообще своей судьбе, что вот мальчишка, родившийся в Одессе, в Таджикистане, и покупающий, опять же, кругозоры и пластинки, никогда не мог подумать, что судьба сведет с этим человеком. Это действительно такая натура, которая... Единственный ее вопрос был после Сергею встреч. Ну что, доволен? Приняла букет от меня, я говорю, доволен. Жизнь не сыграешь, как под нотом, И не кончаются пролеты этажей. Снова вопросы и ответы, Только в один конец билеты. Выбора нет, и мы играем в эту жизнь. В эту жизнь. Не заканчиваются рабочие на дуэту, то есть я продолжаю и э, хочу поработать сейчас с молодыми коллективами. Есть определенные наработки. Есть у меня северная тема. Дружба и любовь Емала, уже 15 лет, как с Емаланейским и Написано ряд песен, на которых э, выросли дети. Ну, невозможно как композитор исполнять все песни о севере. Есть молодой это поколение, националы с кем хочется поработать, написать какие-то вещи. но ну, не исключаю, соответственно, абсолютно звезд нашей эстрады. Но как показывает практика, все равно, если тебе Бог дал голос, Бог дал талант, силы, поэтому со своими песнями нужно самому выходить к людям и петь их, как вот Игорь Николаев делает, так прекрасно. Поэтому ну, работы продолжаются, есть определенные вещи, наработки, которые будут услышаны и увидены. Сейчас вы в Украине. Скажите, пожалуйста, вы знакомы с нашей эстрадой? Я прекрасно знаком с украинской эстрадой, постоянно отслеживаю. Мне очень нравится и исполнители и композиторы, опять же возьмем Меладзе, да, не поймешь, российский он, СССР, да, с Константином Меладзе знакомы, да, соответственно, из исполнителей украинских очень нравится Ани Лорак, Таисия Павали, то есть мне, мне нравится, и, конечно, знакомые с сердечкой Сердючкой лично, да, то есть договоренности определенные есть, но нужно найти ту песню, которую, которая подошла этому, именно этому исполнителю. И... А кому бы вы предложили исполнить свои песни из украинских? Анне Лорак очень хочется поработать, потому что есть определенная уверенность, что есть материал, который я смогу написать, мелодичный, который подойдет именно для нее, как для с... очень уважаемой и сильнейшей вокалистки. Мне очень нравится. Вот это первый шаг, который хочется сделать. Почти ваш тестка Игорь Корнелюк. Когда ты начинал с популярной музыки, сейчас же пишет классику. Какие у вас планы и перспективы? Планы и перспективы у меня? Ну, я про Корнюлика, кстати, есть одна очень интересная история. Я также мальчишкой пел его песни в детстве, в детстве двор, да. И потом судьба, было время возрождения фестиваля Юрмала, не, не то Юрмала, который сейчас, но вот было затишье, когда... Постсоветский период, я называю, когда все пытались связи разрушены, и все пытались как-то наладить. И на один из германских фестивалей мы попадаем вместе с Игорем Корнилюком. Ну, я был как композитор, исполнял, мы ну, привозили приводили исполнителя. Алла Горбачева была такая известная тоже девушка. И у меня было выступление: в жюри сидел Игорь Корнелюк. И, соответственно, я выхожу, исполняю свою песню, потом представляемся друг другу. Он говорит, что я сижу в жюри, и звучит певец-композитор, Игорь Корнелюк, я был в России, потом ты вышел, все было понятно. То есть мы познакомились, было приятно пообщаться, но это... Как -то. Я то, что наблюдаю, какие песни у него прозвучали в сериалах, город которого нет, соответственно, да, и то, что человек работает над кинофильмами, классиками, есть всегда желание, соответственно, и в голове, и в мозгах ты понимаешь, что можешь написать что-то классическое, потому что мелодии идут, я все даровано Богом, и сверху. Это, это не просто так, если тебе данность такая существует, и ты можешь это донести людям, ты должен это делать. Но на данный период все-таки хочется сделать и показать людям свою сольную программу, над чем работаю. уже частично ее показал в программе «Ляминор», сейчас показываю в московских клубах, на «Нарабатываем». Соответственно, очень благодарен за сердечный прием у вас на телевидении. И, конечно, то, что я нахожусь в Донецке, появилась такая возможность встретиться с вами и встретиться с уважаемыми телезрителями. Есть в планах обязательно показать свою сольную программу. Ну, а там до классики время покажет, дойдем обязательно. Мы будем ждать. Спасибо вам большое. Мы вам желаем самых звездных песен, самых высоких наград и, конечно же, неиссякаемого вдохновения. Спасибо вам огромное. Да, ну и хотелось бы попросить вас исполнить что-нибудь для наших телезрителей. Позвольте, раз уж нахожусь здесь, в вашей замечательной компании, передать огромный музыкальный привет моим поклонникам родным людям, а также уважаемым членам клуба ⁇ Музыка любви ⁇ И хочется спеть песню ⁇ Ты не такая, как все ⁇ Пожалуйста.